Смотрите, как как история переоценивается уже уже надоело учебники переписывать уже просто уже всем так надоело переписывать учебники, что уже перестали их переписывать уже говорят учитесь по какому хотите уже нам все равно. Скажите, пожалуйста, вот у нас шесть врагов, ну вот есть еще один такой я не знаю, может я неправильно понял в моем представлении еще есть такой я считаю, что как бы враг страх. Или он входит в один из этих шести врагов? Или как он... Мы говорили о страхе, это не враг. Страх – это последствия того, что мы не меняемся. То есть страх – это когда я боюсь, что ответственность за мои поступки придет. Это некоторое состояние преступника, который не хочет раскаиваться. А борьба с этими шестью врагами – это уже не преступник, мы уже перестали быть преступником мы уже раскаиваемся, это уже состояние раскаяния. Поэтому страх уходит. И, избав... и уход страха, то есть страх это побочный эффект нежелания бороться с этими штюргами. Поэтому как только человек начинает с ними бороться, первым явлением происходит избавление страха. То есть страх это не враг, страх это симптом. Симптом того, что мы не боремся с этими врагами Поэтому первый признак, человек бесстрашным становится. Просто бесстрашно становится. Ему уже ничего не страшно. А чем он боится? Он понимает, куда он идет. Это знаете, это как, даже если мы только начали, например, спичка, да, вот спичка, мы заходим в огромный темный подвал. Очень страшно. Непонятно, чем. Но если мы даже спичку зажгли, там маленькая вообще спичечка, но уже не страшно. Потому что видно, куда идти. Видно, что здесь. Так же и жизнь. <кх -кх -кх она сейчас для нас немножечко мутная, немножечко темная, страшновато, все, а все умрем, все заболеем и состаримся. Но если мы зажгли эту спичку правильного знания, сразу же страшно перестает быть. Почему нет? Мы вечные. Есть вечность, есть знания, есть блаженство, есть путь к этому, путь четкий, понятный, ясно, что делать. Есть справочники, которые этот путь описывают, есть те, кто уже -по прошли этот путь, есть те, кто посередине этого пути. Есть те, кто тоже начали этот путь, и уже все не страшно. Уже страх уходит. Поэтому страх это симптом. Страх это симптом лени. Это когда я пытаюсь просто спрятаться от этой жизни. То есть человек, который прячется, ему страшно. Когда мы перестаем прятаться от наших проблем, от болезни, старости и смерти, а объявляем им бой, войну, то страх уходит. Все, его нету больше Это страха. Поэтому это все-таки не препятствие, это симптом того, что мы не боремся с препятствием. Поэтому страшно. Понимаете? То есть это некоторое отсутствие решительности, отсутствие духовной решительности. Или отсутствие энтузиазма. Проявление страха. Вон человеку, все страшно. А на работу пойти страшно человеку. Как это на работу хоть? Человеку ну, лечиться страшно. Люди в больницу не ходят, не лечат, боятся. Так иногда, знаете, жена мужа тащит в больницу за, за, за руку. И он, не, не, не пойду, может через неделю все-таки. Она вот тащит в больницу, к врачу приводит, и врач даже с ним не разговаривает, он с женой разговаривает. Ну что у него болит? Что привели? Понимаете? То есть мы даже боимся лечиться, поэтому мы и боимся свое сознание менять от этого страха. Я имел, допустим, вот страх за здоровье детей, страх там, значит, я не знаю, за материальное благосостояние, вот это. Но это результат того, что я думаю, что я всемогущий. Это некоторая жизнь. Жизнь, значит, нам ничего не принадлежит. Мы сегодня об этом говорили. Это невежество. Мне не принадлежат дети. Они могут умереть в любую минуту. Это нужно сразу знать, рожая детей. Мне не принадлежит мое богатство. Оно может исчезнуть в любую секунду. Я могу сейчас домой прийти, там уже ничего нет. Там уже дом сгорел, банк разорился. Мне не принадлежит мое тело. Я сейчас выйду на улицу и под первый уже машину пойду. Но оно мне не принадлежит, оно не мое. Мне жизнь не принадлежит, жизнь Богу принадлежит. Понимаете? Это правда жизни, поэтому мы эту правду должны знать. То есть это не мое. Если я понимаю, что это не мое, то я, то я понимаю, что это в конце концов не в моих глупых руках а в руках самого разумного живого существа, понимаете? Вот если бы жизнь моих детей была бы в моих руках, вот, вот, вот это было бы страшно. Потому что как я их защищу, как я их буду вести ну, по этому пути? Да никак, я вообще не понимаю, как, как это делать. Но есть Бог, и Бог за всем этим заботится, и все, что Бог не делает, все к лучшему. Поэтому кому-то надо умереть, кому-то надо родиться, кому-то надо какие-то испытания пройти, кому-то надо деньги потерять. Понимаете, все это реальные вещи, мы сегодня говорили, но во всем этом надо увидеть некоторый большой план. Мы уже миллиарды раз рождались и миллиарды раз умирали. Миллиарды раз. То есть это просто некоторая часть жизни. Как некоторые восход и закат. Нужно понять, что это некоторый план жизни. Утром солнце сходит, вечером заходит. Ничего с этим не, не поделаешь. Нужно во всей этой системе жизни найти свое предназначение и пройти. То есть наше предназначение увидеть за всем этим милосердный план. Этот план милосердный. Все, кто умирают, вовремя умирают. Все, кто рождаются, вовремя рождаются. И все, кто рождаются, можно сразу узнать, когда они умрут. То есть уже есть точная дата смерти. Есть план. На все есть план. А значит, либо мы плана не знаем и боимся всего, либо мы к этому плану мы приближаемся и страх проходит. Мы понимаем, да. Поэтому не, не вопрос, умрем мы или нет. Весь вопрос, в каком мы состоянии умрем. Поэтому можно умирать несчастно, можно умирать счастливо. Это наш реальный выбор. Как умирать. Могли умереть еще раньше. Конечно. Поэтому духовная жизнь это фактически умереть до смерти. То есть уже смерть не оказывает влияния. Поэтому, в общем-то а смерть для духовно развитого человека, она в нем вызывает двойственные чувства. Но с одной стороны, нам действительно жалко, потому что мы расстались с такой хорошей личностью. И нам жалко расставаться. Но мы понимаем, что эта личность не исчезла, мы просто расстались. Это обыкновенное расставание. А расставание, оно всегда грустное. Всегда грустно расставаться. Но с другой стороны, мы радуемся, потому что мы знаем, что эта душа идет своим путем, и она под хорошим руководством. Бог ее ведет. Поэтому да. Мы, мы пожелаем ей удачи. Но как ребенок уходит из дома, все он должен из дома уходить рано или поздно. Он уходит, и мы с ним расстаемся, потому что он должен уходить из дома. Нечего дома сидеть, но засиживаться, То колень развивать. А с другой стороны, мы, мы понимаем, что это его жизнь, она идет по этой жизни. Если мы его хорошо воспитали мы радуемся, будет хорошим человеком со своими трудностями. Своими успехами и поражениями, которые тоже надо пройти. То есть нужно видеть немножко шире. Духовное видение это видение шире. А материальное видение это видение от, от рождения и до смерти. Что там страшно. А там темно. А духовное видение это видение, что мы миллиарды раз рождаемся. Миллиарды раз умираем. Это нормальное состояние. В этом ничего страшного нет. То есть родиться умереть это то, что выйти за дверь. Никакой проблемы нет. Если я сейчас выйду за дверь, это страшно или нет? Да не страшно. Немножко, может быть, жалко, я надеюсь, хотя бы чуть-чуть. Но точно не страшно. Вячеслав Олегович вышел. Это, это страшно звучит или нет? Ну вы же меня больше не видите? Не видите же больше? Нет. Но не страшно, потому что я вышел. А если я сейчас прямо на столе помру? Это, это будет страшно или нет? В чем страх-то? Я, я, я тоже вышел. А что произошло, Вячеслав Олегович, вышел? Поэтому, ну, когда человек умирает, мы что говорим? Ушел. Куда ты ушел? Никуда ты аннигилировался на атом и растворился в пространстве, и больше никогда не появишься, и никто больше тебя не увидит. Мы говорим, куда ты ушел? На, на кого ты нас покинул? На, на кого мы даже знаем. На Бога. Куда ты ушел? Мы тоже знаем. Пожинать плоды своих поступков. Поэтому надо так жить, чтобы потом было приятно пожинать плоды своих поступков, потому что чек все равно принесут. То есть что такое смерть? Это как в супермаркете мы ходим, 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 с -с собираем и собираем эту корзинку, а потом в конце нам чек выдают. это ваша сумма. Вот надо как-то умирать, чтобы чек был небольшой. Поменьше. Что там у нас? Немножко, ну ладно. Этого можно простить. Поним? То есть, если там будет не, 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 немножко, то это прощается. Это в духовных как описывается. Если там маленький чек, то он прощается. Ну там шел по улице, не покормил собачку, которая просила, а у тебя было, а ты ей не кинул кусочек. Ну, это можно простить больше. Понимаете? Торопился. Ну если там у тебя чек на 8 метров, понимаете, район. А о родителях не заботился, детей не воспитывал, сам все время всю водку выпил, другим не хватило. Понимаете? То тут уж придется опять рождаться, опять за все это расплачиваться. Тогда реинкарнация. Причем не факт, что в человека. Если жил как дерево, Разве? родишься Баобабом. И будешь Баобабом тысячу лет, пока побьешься. А? Это четкая формула. Да. Вот в тепешней жизни можно из корзины. Конечно, этим мы занимаемся. Этим мы занимаемся. Да. Вот именно этим мы занимаемся. Да, да. да, обратно раскладываем. Называется избавляться от привязанности. Такое бывает. Да, что-то повозили, повозили, что-то уюю, надо как-то пораскидать уже. На витрину. Да, обратно на витрину. Да. Пусть это тут все остается. Не надо нам этого лишнего. Нам и так хватает. Спасибо большое. Было очень приятно с вами сегодня встретиться. Завтра мы продолжим. Будет самая интересная часть.